Hello, mortal. I welcome you to Crashman TV. Please comment, like, and subscribe. Нет. Радио Советское желает вам удачи в дороге. Телефон рекламы 3 10 55. Спинки сидений, там есть особые зажимы. Кондуктор проверяет билет и помещает его обратно. Так не только можно не тревожить пассажира, но и, пройдя по вагону, узнать, кому уже пора на выход. В некоторых европейских метро и электричках, например. Не пропустил. Инициатива организация, осуществляющая управление многоквартирным домом. Кроме того, Анучин выступает за введение обязательной процедуры дактилоскопии для мигрантов при прохождении. Блядь, дебил! Как ты его увидел, да?